Привет-привет! Меня зовут Людмила Шпакова, и вы на моем канале Таро в потоке. Мои дорогие, хочу напомнить вам о том, что теперь у нас с вами есть два канала, да, и для тех, кто любит смотреть разборы ежедневно, да, они будут выходить, мои разборы будут выходить в шахматном порядке. Если сегодня мы с вами встречаемся здесь, на прекрасном нашем старом канале Таро в потоке, то завтра вы можете посмотреть совершенно свежий, уникальный разбор на канале Людмила Шпакова в потоке. И как туда попасть, вы можете прочитать в описании под этим видео и под любым видео на моем канале, которые вот будут свеженькие выходить. И ссылочку тоже на новый канал оставляю всегда под разборами. Итак, мои дорогие, ну а мы с вами начинаем. Сегодняшний наш разбор, название к нему звучит так: чувства из глубины его сердца. Мы все с вами понимаем, да, что чувства человека меняются, так же, как и его мысли, как его ощущения себя, да, в этом мире. И, соответственно, мы их смотрим достаточно часто. Самая популярная тема. Итак, у нас будет 3 позиции. Загадывайте, пожалуйста, ваших мужчин. Позиции перед вами. И мы начнем с вами с сигнификации, для того, чтобы вы их узнали. Да? Ну, узнали своего мужчину, собственно говоря. А после сигнификации мы с вами посмотрим, кто вы для этого человека. Да? То есть вообще, как он вас для себя видит. И после этого определения посмотрим уже чувства из глубины его сердца. Итак, двоечки, троечки идут у нас в ожидании. Начинаем с единичек. Кто таков? Кто пришел? Какой-то непризнанный гений к нам пришел. Человек, который считает, что у него куча талантов, куча всяких могу, да, но что-то вот никто его не оценил. Никто его не оценил. Значит, кубковый король – человек, который обладает достаточно такими мягкими энергиями, человек, который не особенно хотел бы работать, зарабатывать, да, и вот каким-то образом пробивать свою дорогу в жизнь. Творческий мужчина, что такое? Не могу понять, что ж такое летает здесь у меня. И, простите, пожалуйста, нос чешу, потому что все вот летит. Значит, человек творческий может быть музыкантом, поэтом, писателем, да, может он танцор у нас, преподаватель танцев. Здесь вот мужчина, который живет в каком-то ином измерении. Вы знаете, вот все люди ходят на работу, да, и, допустим, там мужчины строят карьеру, строят бизнес, а здесь человек живет совершенно иными понятиями, и он думает о вдохновении, о том, что что-то внутри него должно такое, знаете, созревать, чтобы он мог что-то показывать этому миру. Да? То есть у него все время идут какие-то творческие акты, которые ему хочется как-то вот реализовать, да? Заземлить, материализовать, я бы сказала так. Вот, значит, если мы говорим об отношениях, то мужчина здесь секс принимает за любовь. То есть у него, несмотря на его творческую натуру, на какую-то такую, знаете, духовность, ну, якобы, да, присущую творческим людям, она просто не всем творческим людям присуща. Вот. Здесь мужчина, да, воспринимает сексуальное влечение, сексуальное притяжение как «я влюблен в эту женщину». И вот если женщина его сексуально очень сильно тянет, привлекает, да, то вот ему кажется, что все, наступила любовь. Но ввиду вот такого отношения, да, то есть у него любовь – это его жезл. Сработал жезл, все, я люблю. Ввиду этого отношения он очень быстро влюбляется в красивых, ярких женщин. И моментально их же разлюбляет.
понимаете? При этом у него еще одна особенность есть. Если он нашел себе новую женщину, а это происходит достаточно часто, то предыдущая ему как бы уже не нужна. Да, то есть он начинает сразу в прежней своей женщине, которую он вот только-только очень сильно любил, да, искать какие-то глобальные недостатки и убеждать себя в том, что вот она, ну, не знаю, там, толстая, кривая, косая, тупая. То есть сразу начинает обесценивать. Как только у него начинается какой-то новый роман, да, то предыдущий роман заканчивается очень некрасиво. Вот, значит, считает себя во всем всегда правым, считает, что он очень умен, и его мнение вот просто такое незыблемое должно быть, никто не должен сопротивляться его мнению. Вот, и считает себя воистину таким непризнанным гением, человеком, которого не увидел мир, не опознал мир, да, а у него внутри там такой талант огромный и такое вот желание реализовываться и так далее. А мир оказался вот таким вот плохоньким, плохоньким. И вот смотрите, как интересно, да, он нам здесь предстает перевернутой звездой и кубковым королем. А на дне колоды кубковая королева. Это о чем нам говорит? Это нам говорит о том, что он пытается пыжиться, пытается показать себя мужиком, да? А на самом деле он внутри капризная маленькая девочка, которая хочет, чтобы за ним ухаживали, чтобы кружите меня, кружите, знаете, чтобы наоборот женщины его завоевывали. Хорошо. Ну, давайте посмотрим, кто вы для этого человека. Ну ладно. Сделаем тогда вот так. Кто вы для этого человека? Учитель. Для кого-то будет прямой ответ, да, то есть вы действительно его учитель. А для кого-то, конечно же, будет иметься в виду учитель жизни и дьявол на конце колоды. Здесь, понимаете, какая история интересная. Вы можете быть действительно учителем этого человека. Может быть, вы профессор в университете, это ваш студент. Или, допустим, вы преподаватель вокала, это тоже ваш студент, так как он весь творческий из себя, да. Вот, значит, и здесь случилась какая-то интересная история, да, когда он должен вас уважать и почитать как учителя своего, а у него дьявол в штанах. То есть он как будто бы соблазняется вами и испытывает колоссальное искушение и сексуальное притяжение в вашу сторону, при этом понимая, что не имеет на это права. Вот я бы сказала так. Вы для этого человека учитель. Если это не прямой ответ, да, перевернутый иерофант, это тоже дьявол, значит, если это не прямой ответ, то здесь, может быть, имеется в виду, что вы очень мудрая женщина, которая прошла в своей жизни много разных сложных ситуаций, да, и вынесла из этого какой-то серьезный опыт. И, возможно, вы этому опыту человека учили. То есть вы ему объясняли, что вот так, и наперекосяк, да, и помогали ему как-то ориентироваться в общении с людьми. Вот, значит, кто вы еще для него? Он говорит о том, что вы очень принципиальная женщина, да, но он хочет пробить какие-то принципы. Здесь вот опять, понимаете, во всем сквозит какая-то недопустимость. То есть вот ваша связь, она неправильная, она недопустимая. Я бы даже сказала, что между вами не было ничего. То есть не было, я имею в виду, близости, контакта какого-то. Скорее всего, ваши отношения, это они находятся на уровне флирта, на уровне какого-то такого, знаете,
эротики или секса, разлитого в воздухе, вот так. Вы говорите о делах, вы говорите об обучении, вы говорите, возможно, о работе, да, а в глазах вот эти искры сквозят, дьявольские, которые целые в двойном объеме здесь, да, у нас нарисованы. Вот, значит, что еще? Он говорит о том, что вы очень принципиальны, и вы никогда не пойдете на эту близость. И вы, ну, во всяком случае, сейчас вы показываете ему, да, что между вами ничего не будет, чтобы он держался каких-то рамок. Вы ему все время намекаете: алло, алло, рамок держись, да, не заходи за границы дозволенного. Но, тем не менее, у него есть определенное намерение пробить эти принципы и получить этого дьявола своего. Понимаете? Кто вы для него? Очень стабильный, очень уравновешенный человек, обладающий мудростью и каким-то очень нравственным, очень правильным представлением об отношениях. Но вы же человек, которого он хочет подобмануть. Знаете, не то чтобы сломить, не то чтобы прогнуть, а он такой: ну ничего, ничего, да, я как-то обойду ее принципы. Я вот как-то ей здесь одно скажу, здесь другое скажу, и ничего, как бы вода камень точит, я своего добьюсь. Вот так. То есть здесь я вижу мужчину, который вас еще не получил, который смотрит на вас со стороны и облизывается, потому что вы колоссальное искушение. Но этот мужчина рассчитывает на что-то. Понимаете? Принципы не принципы, а он здесь как бы вознамерился таки. Хорошо. Давайте смотреть чувства из глубины его сердца. Опа, туз кубков. Попался касатик. Ой, боже ты мой, парень сгорает наш просто не по-детски. То ли весна на него так действует, то ли чего. Короче говоря, сексуально озабочен он очень сильно. Ну, здесь мужчина действительно влюблен. Мужчина считает, что вы его околдовали. Опять здесь идет голос. Я не знаю, причем здесь голос, здесь какие-то вокалисты, учителя вокалистов. Что-то связано с музыкой. Значит, почему? Он вас воспринимает, вот знаете, ему нравится ваш голос. Он такой говорит: она обладает голосом сирены. Да, знаете, что есть такие русалки, да, которые называются сиренами, которые поют песенки, и моряки постепенно куда-то там в Бермудском треугольнике где-то, да, спрыгивают в воду и погибают. Вот, значит, и он вас воспринимает так. То есть вы обладаете таким голосом, манерой разговаривать, или, возможно, вы поете, да, что он, слушая этот голос, готов вот просто спрыгнуть со своего корабля, утонуть, лишь бы только прикоснуться к этой прекрасной сирене. Вот, значит, ну и очень много сексуальных фантазий. Значит, он уже фантазировал и в групповом масштабе, и в том, значит, чего там, где он с вами сделает в каких-то непотребных местах. То есть почему-то он не фантазирует о таком, знаете, вот обычном, скажем так, сексуальном контакте. Все лежат в постели, никто там не мешает, не ходит, напряжения никакого нет. А он все время фантазирует вас, ну вот близость с вами в каких-то стесненных обстоятельствах. Где-то в какой-то подсобке, где-то там в каком-то классе, где-то чего-то где-то. Понимаете? То есть вот у него какие-то странные сексуальные фантазии в вашу сторону. Вот. Еще ему очень хотелось бы, чтобы вы по нему сохли. Чтобы, ну, скорее всего, вы здесь ведете себя очень так немножечко свысока, да, как-то так, отойди, подвинься. Вот. А он говорит:
я хочу, чтобы она обо мне думала, я хочу, чтобы она там ночью не спала, чтобы она мне написывала, чтобы она сдерживала свои эмоции. Но он очень хочет, чтобы вы были влюблены, потому что парень здесь влюблен серьезно. Влюблен серьезно, он чувствует какую-то особенную зависимость от вас, от вашей похвалы, что ли. То есть вот когда вы ему говорите, что у него все хорошо получается, у него прям крылья вырастают. Когда вы ему вот как-то его выделяете среди всех остальных, он тоже такой, блин, ну все, ну не зря живу. Понимаете? То есть здесь человеку очень нужна ваша похвала и хорошее отношение. Он влюблен. Я не вижу какой-то вот прям глубины, может быть, из-за того, что не было еще близости между вами, да, но то, что эти чувства очень интенсивные, это 100%, и они имеют очень такой прям сексуальный окрас. Такой ярко-рыже-красный сексуальный окрас они имеют. Ну, вот такое у него в глубине сердца. У него, как я и сказала, да, сигнификация любовь-секс. Да? То есть как бы или любовь равно секс. Если его жезл вас очень сильно хочет, то он ощущает вот эту вот влюбленность. Вот здесь то же самое и произошло, да, то, что я уже описала. Благодарю вас, единички. Двигаемся далее. Двоечки. Так, здесь у нас мужчина, который живет больше внутри себя, чем снаружи. Он очень много всего придумывает, фантазирует, знаете, изобретает целые вселенные, да, и в этих вселенных вот он проживает свою жизнь. Ему тяжело общаться. Я бы сказала, что человек скорее такой социопат, да, если так можно сказать. Он не любит людей, он не любит разговаривать, он может работать дома, будучи каким-то, может быть, программистом, да, человеком, который там ССМ они называются, или СММ, вот что-то такое, да. Простите, пожалуйста, вы меня извините, я просто не знаю точно, как все эти специальности называются, их так много. Ну, в общем, человек может быть связан с интернетом так или иначе, или может, если он и занимается какими-то, допустим, продажами, да, то ему для этого не надо куда-то выходить. Вот этот человек, он весь закрытый и очень-очень много времени проводит сам с собой. Ждет он, что изменится какая-то ситуация его жизни. И ситуация эта связана непосредственно с женщиной-жрицей. Какую-то женщину ждет. Здесь мужчина прям сигнификация ждет какую-то женщину, которая, скорее всего, не свободна, но несчастлива в браке, и у которой он является тайным поклонником или тайным любовником. Очень интересная сигнификация, да. Значит, окей, что нам говорят о нем? Он обижен очень сильно на окружающий мир, потому что мир его не понимает и не принимает. Много раз он устраивался на работу и наталкивался на какую-то грубость, на какое-то пренебрежение, унижение его достоинства. И у него сложилось вот о людях такое впечатление, что все люди хотят прогнуть друг друга, не надо никому доверять, да, и вот он как-то, знаете, убегал от людей, такое ощущение, что убежал совсем. Он, возможно, нашел себе какую-то деятельность для пропитания, но он совершенно точно не может в больших скоплениях людей находиться. В больших коллективах он работать не может. Что еще можно сказать? Что он с самого детства был таким, знаете, отщепенцем, не знаю, насколько это слово подойдет,
Он сидел все время в одиночестве, его в школе булили, да, то есть забивали, смеялись над ним. Он все время чувствовал себя где-то на обочине общественной жизни. И поэтому он не любит мир. Я не могу сказать, что он ненавидит, да, но вот он считает, что люди это зло, что люди это паразиты на, скажем так, теле нашей планеты. И вот он как-то себя не причисляет ко всем остальным людям. Он себя воспринимает отдельно. Вот, значит, внутри себя чувствует глобальную пустоту, не понимает своего места в этой жизни, как будто бы, знаете, не стоит он твердо на ногах. Может быть, у него нет специальности, которая могла бы вот четко его кормить там всю жизнь, да. Может быть, он много чего пробовал и по верхам что-то умеет, да, не стал профессионалом. Но вот у него есть какая-то, знаете, такая внутренняя пустота на месте его собственной личности. То есть он не знает, кто он. Но зато у него есть замужняя дама, пентаклевая королева при пентаклевом короле, которую он ждет, за которой он наблюдает и является ее тайным поклонником. Окей. Давайте посмотрим. Кто же для него вы? Вы знаете, несмотря на то, что здесь не выпадает пентаклевая королева на вас, я скажу, что, скорее всего, женщина, за которой он подслеживает, это вы и есть. Знаете, кто вы для него? Вы для него надежда на настоящую любовь. Он говорит о том, что ваше присутствие в его жизни, наличие, да, ваше, может быть, вы сейчас и не присутствуете в его жизни так уж прям напрямую, делает его сильным и делает его мужественным. Он говорит, что я не знаю, кто я не знаю, какой я и что мне нужно, но вот когда она рядом, когда я с ней разговариваю, я как будто бы обретаю настоящие черты, как будто бы я чувствую себя настоящим мужчиной. Да, и у меня появляются какие-то потребности мужские в достижениях и так далее. Если так, знаете, упростить максимально, то когда он без вас, ему ничего не хочется, и он ничего не хочет делать. И вот что поел, то поел, где лег, там и лежит, да. А вот как только вы появляетесь, пишете, звоните, приезжаете, да, все, вот у него сразу, знаете, такое ощущение энергии прибавляется, и такое ощущение, что все, так, я знаю точно, завтра там я устраиваюсь на работу, или у меня лежал давно проект, сейчас я этот проект, значит, доделываю, отправляю заказчику, вот как-то так все происходит. Вот, поэтому вы для него такой, знаете, первое, это некая движущая сила, некий двигатель, а второе, какая-то надежда на настоящую любовь. Вот. Он здесь видит вас парой, то есть он считает, что вы его пара, но вы его пара в том самом фантазийном мире, который он себе внутри создает. Помните, на сигнификации я сказала, что человек создает какие-то иллюзорные пространства внутри себя, да, вселенные, и там живет. То есть он много фантазирует, как будто бы погружается в своей астральной проекции, ну не как будто бы, а так оно и происходит на самом деле, да. Он не просто фантазирует что-то в голове, он действительно входит своим астральным телом
внутрь своих фантазий, миров, которые создал его мозг, и там прям живет и ощущает эти эмоции. И он говорит, что там вы любите друг друга. У него в фантазийном мире. Он вас выбрал как свою любимую, да, внутри его собственной вселенной. Ну вот вы кто для него. И еще он говорит, что вы, скорее всего, друг друга очень давно знаете. Настолько давно, что, наверное, уже вы стали больше близкими людьми. Вот прям, знаете, как есть родственники, да, чем людьми, которые испытывают прям такое сексуальное возбуждение, притяжение и так далее. То есть он говорит, мы стали прям близкими людьми с ней за это время. Хорошо. Чувства из глубины его сердца. Давайте посмотрим. Чувства из глубины его сердца. Да что же, у нас сегодня такие влюбленные мужчины. У одного туз кубков, у другого король кубков. Но это такой робкий. Робкий, но его лучше не доводить. Эта робость у него как-то, знаете, быстро заканчивается. Значит, его чувство к вам. Он влюблен, но здесь человек очень нереализованный, испуганный, который, возможно, то ли его слишком перелюбили родители, то ли его прям глобально недолюбили. И он как будто бы, знаете, любовь воспринимает как свое состояние комфорта. Ему рядом с вами хорошо, вы его лечите. Вы из него что-то создаете. Как я и сказала, да, он сам есть пустота. Когда появляетесь вы, в этой пустоте появляется смысл, да, и начинает воздвигаться нечто, пока мы не знаем, что еще, да. Грубо говоря, вы из него делаете человека, и ему очень нравится состояние целостности рядом с вами, состояние вот то, кем он является рядом с вами, вот так. Да, все, вот пытаюсь высказать его ощущения, надеюсь, что вы понимаете. Вот, и поэтому, конечно, он считает, что он влюблен, он считает, что он вас любит. На самом деле он любит не вас, потому что о вас вообще не идет разговор. Он любит себя в вашем отражении. Когда вы приходите, он становится целостным, он становится настоящим мужчиной, появляются цели, появляется желание что-то делать. И это состояние, кайф и вообще прекрасно во всех своих проявлениях для него. Но что же он готов дать вам? Да, вот, ну, это же такой самый обычный повседневный вопрос. Любовь должна быть обоюдной, да, и она должна давать обоим партнерам. Здесь получается, вы даете, приходите полностью, вот как планета Земля, пришли и родили заново человека. А он просто рад тому, что вы есть, да, как бы и пользуется вообще вот этим всем происходящим. И при этом он считает, что он вас любит. Вот. А дальше он говорит о том, что его лучше здесь не доводить до какой-то черты. Он сейчас доведен до какой-то черты практически. Мы смотрим его чувства, да, и поэтому тут так показано, что он находится в бешенстве из-за того, что он не может выразить вам свою страсть. Вообще, судя по количеству Луны, ему особо страсть-то не свойственна. Здесь человек очень вялый, я бы сказала так. Но
что-то такое между вами произошло, может быть, вы поругались, может быть, вы давно не общались с ним, что он вот испытывает какую-то, знаете, нереализованную страсть, и он за вами следит, да, опять вот, как говорится, копеечка в копилочку того, что вы та пентаклевая королева, да, за которым он подслеживает, которую он любит и так далее. Вот, он здесь за вами следит, и вот что-то в его слежке, то, что он видит, ему очень не нравится, его это бесит. И вот он нам показывает эти чувства. Он говорит, она должна быть моей, она должна принадлежать мне. Какого фига я не могу ее как-то продавить? Он здесь пытался силой, что ли, вас продавить или чего сделать, понимаете? Соперничать с вами пытался, но понял, что проиграл. И сейчас он вынужден за вами следить, страдать. Он вас обидел. В каком-то вашем прошлом разговоре он вас обидел, этот человек, возможно, даже как-то унизил, и вы его поставили на место. И он сейчас на самом деле злится на себя, да, но его психика, она ему не дает возможности это осознать. Она ему говорит, ты злишься на нее, это она тебя бесит, это она в Инстаграме поставила классные фотки, или там, я не знаю где, в какой-то соцсети, может там Facebook или там ВКонтакте. Понимаете, это она поставила эти фотки, это она куда-то опять ездила без тебя, а ты тут сидишь, как сыч у себя дома. Вот. И у него и бешенство, и любовь, и понимание того, что он вас обидел. Все это как-то намешано воедино. Но вы для него целый мир. Как-то так. Благодарю вас. Двигаемся дальше. Двигаемся дальше. Троечки. Кто к нам пришел? Ой, человек, который любит деньги, денежки. Не знает, где их взять, правда, но любит очень. Любит деньги, денежки. И вот прям он над каждым рубликом будет вот прям так, знаете, радоваться. Вот они, мои денежки. Самое интересное, что зарабатывает мало. Еще и время от времени такое ощущение, что у него нет здесь работы постоянной, потому что он все время находится в мыслях о деньгах, как заработать, как заработать, как заработать. Его эти мысли убивают, они его очень сильно ранят, да? Он все время ходит вокруг одной и той же темы: деньги, деньги, дребеденюшки мои. Вот. И каждый раз, когда у него получается, он прям облизывать готов эти деньги и не тратить их ни на что. Человек здесь крайне жадный, и все, что он зарабатывает, он хочет куда-то вкладывать. Ну, там, в недвижимость, да, в какие-то акции, еще во что-то. Вот, лишь бы только не тратить это на отдых, на одежду, ну, на еду. Большой вопрос, да, потому что он все-таки любит здесь покушать, этот человек, но, тем не менее, все как бы здесь хорошо в меру. Вот, значит, ну, почему-то показывает человека, который делает акцент только на деньгах. Сейчас посмотрим. Что тут у нас жрица выпала, да? Что у нас тут скрыто? Ну скрыто у нас императрица, он женат. Он женат. У нас скрыта императрица, у нас скрыто то, что у него есть семья полноценная, есть дети. Возможно, он вам просто об этом не говорил еще, поэтому все это идет как некая тайна, да? Вот, причем какая-то некрасивая тайна. Может быть, вы недавно о ней узнали, об этой некрасивой тайне. Здесь совершенно точно человек женат. И что интересно, да, что интересно, какие-то, ну, недвижимость, да, материальные ценности, назовем это так, очень в большом количестве пришли ему от жены. То есть он, скорее всего, и женился-то
на достаточно состоятельной женщине. Или у нее были родители состоятельные, которые ему в чем-то помогли. Вот, то есть здесь у него брак по расчету. Может быть, он младше своей жены. Вот, потому что с ее стороны идут деньги. И вот еще, знаете, интересный факт. Женат он женат, и у него есть, допустим, квартира, там, дом, машина, еще что-то. Совершенно точно не что-то одно. Не просто вот квартира, да, не что-то одно, а там есть какие-то объекты. Это все принадлежит не ему, а жене. Может быть, здесь тайна состоит не в том, что он женат, а тайна состоит в том, что он все время бахвалится и говорит о том, что да, у меня это есть, да, у меня это есть. А на самом деле это все его жене принадлежит. Вот, ну как-то так нам его раскрыли. Сейчас посмотрим, кто вы для него. Кто вы для этого мужчины? Вы поругались с ним. Так. Здесь, понимаете, он говорит о том, что между вами раньше были какие-то очень теплые отношения, скорее дружба. Такая, знаете, дружба, переходящая в любовь. Мы, говорит, друг друга очень хорошо понимали и понимаем. И я могу с ней поделиться чем угодно, о чем угодно. То есть вы вызываете в человеке доверие, но что-то пошло не так из-за того, что он не может сделать правильный выбор. То ли из-за того, что он женат, то ли, может быть, у вас четырехугольник присутствует. То есть он говорит, отсутствие выбора не дает нам что-то создать, да? Как будто бы ваши отношения невозможны из-за того, что невозможен выбор в вашу сторону. Вот, значит, здесь человек воспринимает вас, да, как женщину, которую, возможно, он потерял. Вот я бы сказала так. То есть все вроде как было хорошо в неком прошлом, причем прошлое может быть далеким достаточно. А сейчас, в данный момент, ничего невозможно. И мало этого, вы еще и поругались с ним. Поругались из-за того, что никак не могли выяснить, кто главный. Он говорил, я главный, вы говорили, вы главная. Вот. И так или иначе все пытались доказать. Произошла какая-то ссора. И он говорит, что первоначально я думал, что я победил. И я вот чувствовал себя прям так на высоте, честно говоря, после этой ссоры. Но потом я понял, что в целом-то я проиграл, что это не победа. Ну победил ты, ну почувствовал ты чувство там, превосходства над человеком, да, какое-то сиюминутное. Но потом оно ушло, и осталось ничего, и осталась эта ссора, осталась эта яма между нами двоими, да. Вот, значит, и здесь, ну вот как-то, знаете, вот вроде как бы вы, кто вы для него? Какой-то достаточно важный, устойчивый человек, который давным-давно ему знаком. Но в данный момент, да, вы человек, которого он потерял, как он говорит. И между вами невозможно никакое новое начало.
невозможно. Или он даже пытался к вам вернуться в отношения, пытался помириться, и, может быть, вы ему отказали, или промолчали, или трубку не взяли. И вот он воспринимает эту ситуацию, да, что невозможно ничего уже сшить. Заштопать вот дырочку между вами уже невозможно. Как-то так. У него идут переживания. Хорошо. Чувство из глубины его сердца. Он пытается смирить себя, смирить свое притяжение к вам. У него постоянно перед глазами какая-то ретроспектива ваших отношений, какие-то события, которые вас объединяли, разговоры, встречи. Все это как кинопленка идет перед глазами, и оно его вдохновляет. Он как будто бы погружается вот в эти свои эмоции относительно вас, да, вспоминает, он все время скучает, он скучает и вспоминает, вспоминает и скучает. И вспоминает, конечно же, наша психика, она так устроена, что мы всегда вспоминаем хорошее. Только если сосредоточиться и заставить себя вспомнить что-то плохое, да, только тогда мы будем вспоминать плохое. А в целом, да, всегда мы вспоминаем хорошее. И вот он точно так же, он постоянно в вот этих воспоминаниях, да, всплывает что-то хорошее. И хочется снова туда занырнуть, хочется снова погрузиться в эти эмоции. Он пытается смирить свое притяжение к вам. Очень сильное сексуальное притяжение, влечение. Он пытается над этим работать, как-то, знаете, себя контролировать. Я не буду проявляться, я не буду ей говорить о том, что я соскучился, я не буду говорить о том, что я ее очень сильно хочу. Я должен себя контролировать. Вот я должен себя держать в руках. Он все время себя уговаривает. Но дело-то в том, что дьявола хрен проконтролируешь. Так вот, по большому счету. А вы его дьявол, и в Манаре здесь дьявол — это женщина, да, то есть это дьяволица, которая сводит с ума, а он как оглушенный стоит такой и все, ведите меня, она меня привязала за шею и ведет на ниточке, а я как баранчик иду за ней. Вот, значит, сердце у него болит, больно ему от чего-то, обидно, больно. Хочется вас в чем-то обвинить, понимает, что сам напортачил как-то сильно на самом деле, потому что вы все-таки идете императрицей. Я не знаю, можно ли назвать эти чувства любовью. Вы какая-то основная, центральная женщина его жизни. Но с вами не получаются отношения. Как будто бы вас очень сильно притягивает друг к другу. Какое-то время, возможно, вы счастливы, какое-то время вы испытываете вот этот вот весь накал эмоций, а потом вы ругаетесь, и вы расходитесь с этим человеком. То есть у него нет какого-то стабильного отношения к вам. Есть признание того, что вы основная женщина. Есть сумасшедшее сексуальное желание к вам. Он прям ужасно соскучился, его тянет до безумия. Он зависим от вас, он не может вас выкинуть из головы. Но сказать, что этот человек может и хочет сделать вас счастливой, да, если бы действительно это была настоящая любовь, я бы так не сказала. Он здесь просто подвержен каким-то страстям, и эти страсти, они его прям разрывают. Вы есть основа этих страстей, да, причиной их. Но нельзя сказать, что он готов чем-то жертвовать ради вас, делать вас счастливой и так далее. Он здесь вот смотрит на вас, как жар-птица, сейчас я ее как поймаю, да, будет моею. Вот как-то так у него, желание обладать вами. Ну и очень-очень много сексуальных пожеланий. Вот такие чувства. Вот такие чувства у этого человека к вам, мои дорогие. Ну что, такой сегодня получился разбор.
Надеюсь на то, что он вам понравился. Обязательно пишите комментарии. Ставьте, пожалуйста, лайки. Девчонки, немножко больше энергообмена. Да? Я вас очень-очень прошу делать это. Еще раз вас благодарю за ваше внимание. Напомню, что завтра мы с вами увидимся на моем втором канале Людмила Шпакова в потоке. Очень рада всех вас видеть там. Не забывайте подписаться, не забывайте поставить хотя бы лайк, да, а лучше написать комментарий. Я вам очень-очень за это благодарна. Ну и как обычно, хочу пожелать вам только одного. Встретить свою настоящую любовь и не потерять в ней себя. Ну а мы увидимся с вами завтра на канале Людмила Шпакова в потоке. Пока-пока!